Здравствуйте, друзья! Хочу рассказать, что можно сделать, когда после замены колодок машина начинает скрипеть, как старая телега. В основном это происходит из-за того, что вот этот буртик, который здесь со временем образуется, в него упираются колодки, особенно если они не особо дорогие и жесткие, упираются в этот бурт и начинают скрипеть. И скрипят так, что просто стрёмно ездить по улице, люди оборачиваются. Что можно сделать своими руками, не прибегая к услугам мастерских или токарей? То есть это я проверил лично сам и снимаю видео уже после того, как все это сделал и сам проверил. То есть что я сделал? Взял болгарку, вот такой диск шлифовальный 6-миллиметровый, посадил человека за машину, завели машину, включили вторую скорость, газку, и на средненьких оборотах включаешь болгарку, и вот таким способом, то есть как можно больше к плоскости, прижимаем и потихонечку срезаем этот буртик. Даже если немножко плоскость тиранет, ничего страшного. То есть это на оборотах, здесь перекосов никаких не будет, то есть она равномерно будет срезаться и не будет ни биения, ничего. Точно так же делаем с обратной стороны. Прикладываем. Единственное, что здесь надо будет несколько раз останавливать и заглядывать, потому что так не увидишь, стерло оно или нет. А так, в принципе, то же самое. Вот так же прилаживаем как можно больше к плоскости и потихоньку срезаем этот бурт. Проверили все руками, провели, все четко, значит все нормально. То есть после этого я сел в машину, проехался, как бабка пошептала, то есть ни единого звука. Вот так вот, что можно сделать своими руками. Довольно быстро, со второй стороны тоже самое сделал. И сейчас будет все четко, то есть не будет ни скрипеть, не будет никаких посторонних звуков. На этом, я думаю, все. Спасибо, ребята, за внимание. Смотрите мои видео, подписывайтесь. До свидания.